А так О, Делаем. И получается вот эта водичка слегка кисленькая. Она нам понадобится как-то для беззараживания доски. Все? Ну, доброго ранку всім, по-перше, вдалого нам дня. Ну и по друге мы сьогодні тут зібрались для того, чтобы... В нашому начальному закладі за ініціативи нашого роботодавця, нашого друга, директора ресторану Біблус Андрія Логінова, провести майстер-клас. Дуже цікавий майстер-клас, тобто це зв'язано з японською кухнею. Ви знаєте, японська кухня дуже цікава. По-перше, вона природна і все те, що робиться тут, то зв'язується якраз з природними матеріалами, як можна так сказати, так Андрій. Ну не. По-друге, це не тільки це цікаво, але і ще для наших слухачів, здобувачів освіти, вибачте, буде правильно так сказано, це ще один крок до їх професіоналізму, для ну, роботи, той роботи, яку вони будуть виконувати після закінчення нашого жбового закладу. Ну і надаю слово Андрію, і дуже ми зарані скажімо так. Дуже благодарна вам за э, что что вещь, которая у нас зараз сейчас Ну, будь ласка, Андрей, ваш, вам слово. Ну, слушаем и запоминаем, и э, учимся. Так, будь ласка, Андрей. Ребята, здравствуйте. По-моему, дубль два пойдет. Всех поздравляю с сегодняшним мастер-классом. Это новое направление, которое не преподается в училище. Но... Желаю всем удачі, будьте внимательні, будьте предельно, э, ісполнітельні. Доброго дня і, і радостного, так скажемо. Всім всім, хто сьогодні присутній і хто прийшов к нам, і всі, хто присутній, хто буде сьогодні займатися цією кухнею японською. Ми завжди раді вітати вас у стінах нашого стильного закладу. Зараз ми з вами живемо в період дуже великого технічного прогресу. Ми можемо подорожувати. І він знає, що це таке знизу, бо вони його готують. А ми з вами сьогодні вперше будемо вчитися. У нас попереду ще 4 уроки, і ми всі в кінці їх і не їла, то обов'язково бачила, як виглядають суші і з чого складаються. Традиції приготування суші сягають своїми коріннями. Все Всього остального свіжа риба. На... Где бы она ни была, она обязана быть по сути свежей. Мы это должны все как повара понимать. Вот. Поэтому весь вкус я кухни бы сделал. Здесь я взял мирин, он идет, видите, какой густоватый, сладкий. То есть это концентрат. Во многих ресторанах перед его использованием его растворяют, он нужен такие, ну, И, Ну, кальмара. Ну, у Вы него а? да, да, да. мы снимаем шкурку. Ну, используя не воду, а используя бумажные полотенчики. Все. Ну, как лично для меня, я раньше тоже теплой водой и как-то так. А на самом деле, вот бумаги, когда сухой ее не удаляем только борода. Ну, ее так, там, такие волоски. По поводу огурца. У огурца тоже у него есть сердцевина, это семя. То есть оно имеет большую концентрацию влаги. То есть она не используется. С ней работа максимум кушать. То есть обжаренный кунжут, если туда еще добавить кунжутного масла, поэтому всегда, когда вы берете соевый соус, его изначально попробуйте кофейной ложечкой. Если вы почувствуете какая-то горечь и то, что вам не, не, ну, не сильно вам подходит, его всегда доготавливают. Я его уже здесь до такого состояния сделал. Поэтому попробуйте и сравните то, есть то что у вас было на кухне и то, что сейчас здесь.

будет более я И оставить буквально на 10 минут, чтобы вся влага снимется. Находите сразу пленочку и на лошадь. Потом самое начало отдается сложно, а в дальнейшем оно где-то 4 миллиметров каждые 4 миллиметра делается вот такие вот угловые надсечки эта форма не только для японской кухни она красива просто когда вы даже в ресторане будете отдавать метр полтора Ребята, если у кого-то что-то не получается, пригласите, я все объясню, покажу. Хорошо? видите, я

все должно, вот понравилось все должно повторять одно рис у нас будет заправляться кисло сладкой смесью и если вы попробуете уже, уже все а, сегодня было очень интересно, мы узнали новое, соуса новые, сами технологии не те суши, которые у нас распространенные, а как бы суши более ну, высокой кухни, было очень как бы интересно, это новое для меня, я давно хотела этому научиться и вот такая возможность выпала. Ваше имя и какой курс? Ваше имя? Мое имя София, третий курс, курс. повар-кондитер. Спасибо, не уходите, вы привязаны. Здравствуйте, меня зовут Ангелина, я учусь на третьем курсе повара-кондитера. Сегодня у нас проходит мастер-класс по японской кухне. Довольно интересная тема. Было несложно, познавательно, очень... Интересно это все изучать, потому что это другая страна, другое, другая кухня, много чего интересного узнали. Посмотрите, на кондитеры. это вообще не ваша парадия. да? Можете как-то связать, несмотря на то, что я здесь ну, изучаю совершенно другие другие, да? uh -huh. Ну, повар кондитер это сладкое, да? Ну, повар, это а, да. борщи, там. Все, я поняла. То есть вы такого вообще не учите, да? Поэтому для вот это, как... это вот суши, вот эту японскую О, кухню разную. Вот, вот это продолжайте, что в нашем курсе вообще этого нет. Я думаю, это такое... В нашей программе такого совсем нет. Никакой, только национальная кухня, кондитерская кухня и так далее. А вот это было что-то новенькое. Много чего интересного. Все, все. Да-да-да, все? все, этого хватит. Спасибо. не имеем права. Можно ознакомимся. Андрей. Здравствуйте, меня зовут Логинов Андрей. Логинов. А как Л... украинский ваша фамилия пишет? Логинов. И вот это вот. Да, Украинская. Ну не Логинов, а Логинов. Логинов. Так. Логинов Андрей. Директор ресторана. А, директор ресторана. И поехали на вашем языке, как вам И? удобно. Ну, данный мастер-класс в этом учебном заведении, ну, в дружеском учебном заведении, мы очень тесно с ним работаем. Мы проводим для того, чтобы ознакомить детей с чем-то новым, интересным. Как бы по, по программе я так понимаю, что похожих, похожего у них нет. То есть они не используют сырую рыбу и все остальное. Как бы современные техники приготовления. Э, ну, не только японская кухня у нас будет, и итальянская кухня, и испанскую хочу им здесь э, преподнести. Э, э, но что именно это японская? Ну, да, что касается именно вот сегодняшнего нового... что вы и э, на что их нацеливаете? Нацеливаю на расширение географии вкуса, в первую очередь. Это узнать что-то новое о соусах, о вкусах. Об как? Об. Надо эту, э, или ее с о, куль о культуре стран вот этой кухни, японской кухни. какие-то нюансы рассказывали, да? там есть какие-то этапы приготовления суши, да, и вы им рассказывали нюансы, да? да. ну вот мы открываем, ну помимо всего, как мы открываем еще секреты, то есть мы не научены на интернет-сайтах от каких-то блогеров, мы практики, мы долгое время научились у профессионалов в свое время стояли на процессе приготовления и сейчас как бы учим этому детей но сейчас как бы прогресс интернета очень велик куда, на, люб, на любом мобильном устройстве где угодно можно посмотреть одну любую информацию о том или о другом вот. но в наше время такого не было нам приходилось набивать набивать ошибками общением с шефом быть угодным, нужным ему, чтобы он как можно больше на тебя надеялся и возлагал на тебя как можно больше операций, ну по приготовлению я имею в виду. Вот. Есть, получается весь наработанный свой опыт в этой сфере, вы ну не весь, может быть, а такие какие-то нюансы. Тем большую тем большую да? часть, ну как бы мы даем, я даю, ну японская кухня это не тема двух, трех, пяти уроков, то есть это тема, ну грубо говоря, в полгода. То есть, чтобы сотрудник сушист у нормального повара японца стал на процесс, это займет не менее полугода. Там куча секретов по вкусовым, по вкусу, по тактильности, по органолептическим свойствам. Очень их много. То есть, правила работы с сырым продуктом, с, с маринованными овощными продуктами. То есть, японская кухня, она не только стоит там суши роллы, как бы это и вторые блюда, это и супы, это и десерты. То есть, это да, огромная как бы тема, а, ну, именно от суши, как бы я сжал а, минимально это, ну, 5 уроков, 5 уроков. Это они хотя бы могут быть, если будут дальше практиковать и придут на заведение с подобной кухней, для них уже чужим, чужой она не будет. Они с ней знакомы, они получили достаточное количество знаний, которые знает практически шеф. От них только важно это запомнить и практиковать. Все. Я им здесь не ставлю там, продукты, которые можно купить задорого. Там, свежий огурец, авокадо, там кальмар, креветки, миди, лосось. Как бы это общедоступный продукт, который можно купить в любом супермаркете. Ну, имея, конечно, какой-то немного денег. Ну, а для домашнего праздника им этого будет вполне как бы достаточно. Я правильно это будет пять уроков, это первый, да? Ну, первый, ну, два из них состоятся 100%. Это сегодня, и на, мы договорились уже на, мы уже, догов... Мы уже договорились на вторник. Следующую тему я да я планирую сделать пять уроков. Это для себя, что это будет, ну в любом для эфира. Первый урок еще проходит. Получается, что я правильно понимаю, что первый урок сейчас. может кто-то решит. Первое это гастрономическое сочетание продуктов. Ну просто если задать даже вам вопрос, вы когда-нибудь ели мясо со сладкими соусами? Один раз. Ну, что-то как-то не зашло давно, и я больше ее не пробовала. Это я сама решила приготовить uh -huh. мясо, залила его, не помню какое мясо, апельсиново каким-то. Uh -huh. типа ну, это апельсин, uh -huh. Мясо, мясо с апельсинами слабо. Надо брать красную ягоду. Первое, это или вишня, или вишня, вишня, вино. Э, цитрус ну ягоды ягоды идеально сочетают ну, вот красные ягоды там клубника малина вот больше клубники что было меньше агрессивных вкусов вот и поэтому здесь так же самое в японской кухне вот, унаги это рыба со сладким вкусом да? и как мы рыбу сладкую да вот, вкусно или не очень, то есть это по сути первый очень первый очень первый, очень первый их жизненный опыт, да. Но если вот вы сами попробуете, ну как же за кадром попробуете соус у наги, вы скажете, М -м, там, <сёк> вот, вот, <сёк> я, бы, я бы ела такое. И вы будете. А, а продукты они сами за свое денежку покупают, Это так для себя. Они э, приготовились к этому, при, вас пригласили это вас, нет. продукты нет. уже вас, да, ждали. Это вас. училище. Ну мастер, все, мастер, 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 директор – это училище. Да, они, они за себя, да. Училище, да. Директор, училище. Да. Да. То, есть то есть мы, мы сделали, мы, мы сделали закупку, то есть по тому, что нам надо. Мы оговорили тему, оговорили продукты, количество, сколько, продукты, да. Вы помогли, вы да, да. мы, делитесь, конечно, наверное. Ну и от меня здесь тоже подарки а, будут для да? учеников. Ну, нет, к сожалению, а сегодня будет или в контексте ну, Гастрономические. А, гастрономические, хорошо. То есть получается, что а, ну, они понятно, что они учатся одному. А может быть, кто-то для себя поймет, что это его призвание. Может быть, такое, что вот влюбится за эти пять уроков и будет развивать. Пусть, ну, как бы, они и учатся. что за солдат, который не мечтает стать генералом? Все они хотят стать когда-то шефами и занять лидирующее место на своей кухне или в районе, или в городе, или вообще в области. И несмотря на то, какая будет эта кухня, я, ну, как, я шеф ресторана европейской кухни, а преподаю японскую. То есть это больше, ну, как, на данном этапе времени это как хобби. То есть в моем ресторане эта кухня не будет. Ну, то есть, ну, не вижу я ее там. Она вкусно все, ну, не вижу. Вот и. Да. чтобы ну, зрители Тоби зрителі посмотрить чесно честно сказать, что у вас европейская. у и... меня ни одной одної рес... камеры в ресторане нет. Я не как бы таке ні публі можна? Так а, Майстер виробничого навчання першої категорії Васильчук Валентина Васильівна. Також Васильчук Филь -чук. Филь -чук. Филь. да Валентина Васильівна діло в тому, що у мене випускна група. Ми виходимо на працю з мая місяця, і мені потрібно відправити всіх в наш город, в наше місто і в наші підприємства місцевого харчування. Тому ми договорились з шефами на даний момент, це директор ресторану Біблос. договорились з ним, щоб ми ознайомили дітей з. Приготуванням японської кухні, тобто суші, роли, для того, щоб діти знали, вони приходять в учбові на підприємство і вони повинні знати, що вони там готують. А вони хоча б представлені якісь мали, що, що їм робити. Тому ми і договорилися з ними, і пригосили, і тому ми проводимо цей майстер-клас. Ми вас не будемо да, більше да. мучити.